Меня зовут Ярошенко Анна Викторовна, я студентка первого курса стоматологического факультета МГМА. А я боюсь а, противных мерзких а, слизистых насекомых, а, резко вылазящих на меня каких-нибудь объектов. Скажите, пожалуйста, могли бы вы обесцветить свои брови? Короче, на конкурсе, да. А вот чисто так, Наста. Да. На что вы способны ради 100 миллионов рублей? А вы могли бы съесть насекомых ради этой суммы? Сушеных. Не слизистых, не червяков. Нет, живых. Пусть живого, но таракана съем, а пиявку какую-нибудь или гусеницу нет, съем. А три наречия, которые, которыми бы вы охарактеризовали себя? Наречия. Наречия. Громко Превосходно, очаровательно, незабываемо. <звы> Могли бы вы потолстеть на 20 килограмм за победу в Да, Давис Реври. Как написать сухая трава? Четырьмя буквами. <звы> <-х -т> -в. <звы> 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 да, принц. Ну, а вредного сладкого или вообще? Сладкого вообще. <звы> сладкого. Да нет, не проживу я, наверное. Ну, может, неделю проживу. <звы> а, <звы> я мечтаю вырасти до 177. Какими бы способностями вы хотели обладать? А, летать. А, читать чужие мысли. <связывающие> да, кушать <кожа> не толстеть, вы же это быть, это самое главное. Какими бы качествами вы хотели обладать? Я правда не знаю, чего себе добавить, но может быть... Киска. Ну нет, не настолько же все плохо. Какой цитаты вы могли бы охарактеризовать себя? Все бабы как бы обои Это была Сетечка. Все откажутся работать на камеру. Ваше заключительное слово. Я классная, крутая, веселая, незабываемая, самая красивая.